И по отличиям пилы Makita от Китая. Вот есть китайские пилы на один аккумулятор макитовский, а есть на два. Я вам чуть позже это дело покажу. А вот Makita. Makita на два аккумулятора. С виду обычные аккумуляторы, да? Китай. Подходят под эту пилу. С виду подходят под Makita. Поставили один аккум. Ставить второй, а он не заходит. Он не помещается сюда. А этот помещается. Вот вам и весь Алиэкспресс.